Bienvenue au musée du Quai Branly, un lieu dédié aux arts, aux civilisations non occidentales, caché dans un jardin pas comme les autres. Nous sommes devant la façade en verre du musée du Quai Branly, un nouveau monument dans le paysage parisien. Tout démarre à l'été 1995. Stéphane Martin, résident du musée du Quai Branly. Donc, peu de temps après l'élection du président Jacques Chirac, par un appel du président de la République à son ministre de la Culture de l'époque, avec une demande donnée aux arts premiers, leur place, la place qu'ils méritent dans le paysage muséal français. Le musée ouvre ses portes 11 ans plus tard. Son rôle ? Accueillir les arts d'Afrique, d'Asie, d'Océanie et des Amériques. Mais pas seulement. La pluri ou multidisciplinarité, en tout cas l'intervention de plusieurs disciplines et de plusieurs formes de production culturelle à travers les espaces. Les arts premiers ont enfin leur musée au cœur de Paris. Pour ce projet pharaonique, c'est le célèbre architecte Jean Nouvel qui a imaginé les bâtiments. L'idée principale, c'était d'accueillir ces objets avant de les exhiber. C'était de créer un territoire qui soit un sas, un territoire qui soit initiatique, que de traverser un jardin d'abord et de découvrir à travers ce jardin un bâtiment qu'on ne voit pas de l'extérieur pratiquement. Et d'arriver dans un lieu blanc dans lequel il y a des expositions temporaires et différentes choses, et puis prendre une rampe qui fait 160 mètres de long, sur laquelle un ou une artiste nous amène d'un monde dans les autres mondes. Et arriver dans un lieu improbable, incertain. Et ce lieu, il est en fait un lieu protégé. C'est la volonté de faire dialoguer ces objets entre eux qui a généré une architecture comme ça. Et cette architecture, elle ne pouvait pas ressembler à n'importe quel bâtiment de bureau dans Paris. Il fallait qu'on comprenne à travers ses couleurs, ou ses formes, qu'elle était vouée à l'art, et à un art qui ne soit pas l'art occidental, qui est un art qui vient d'ailleurs. Autre particularité du musée, son mur végétal de 800 mètres carrés dessiné par le grand spécialiste en la matière, Patrick Blanc. Un projet comme le musée des arts premiers, où c'est vraiment un hommage à toutes les civilisations qui sont en lien très fort avec la nature. Donc je voulais qu'il y ait une très forte diversité, des dessins très forts, très marqués, pour évoquer un petit peu par les plantes finalement cette approche. Tous ces peuples ont cette chance de vivre en contact très étroit avec la nature, nous ce qu'on a perdu en ville. Donc j'essaye par ce mur végétal de redonner un peu une ambiance qui quelque part peut-être évoquer les paysages dans lesquels vivent tous les artistes qui sont exposés. Pour nous, Jean Nouvel, le théâtre, des espaces d'exposition temporaires et la place de la musique est extrêmement forte dans le musée sous différents aspects. Et c'est donc l'architecte Jean Nouvel, lauréat du prix Pritzker, l'équivalent du prix Nobel en architecture, qui conçoit le bâtiment. Il nous accompagne dans notre visite. Pas un bâtiment triomphant qui s'impose face au Trocadéro ou face à la Tour Eiffel de façon héroïque et dans une architecture d'expression, de symétrie, d'échelle. Ça, non, c'est quelque chose de beaucoup plus doux que ça. On crée un bâtiment qui est presque caché. Il joue sur une dimension très mystérieuse. Et on va quand même deviner ce bâtiment à travers les arbres. Et quand on le regarde depuis les quais, on va se retrouver à contre-jour. C'est-à-dire que depuis le nord, on va regarder le sud. Et donc les feuilles des grands arbres vont s'imprimer sur la paroi de verre. La façade en verre isole aussi du bruit des voitures. C'est très important de créer des conditions de quiétude pour non seulement voir les œuvres qui seront présentées, mais aussi pouvoir le cas échéant organiser des spectacles. Dans le jardin, par exemple, dessiné par le paysagiste Gilles Clément. D'un côté, le bâtiment en fait flotte sur ce jardin du côté de la rue de l'université. Et quand on est sur la terrasse de ce bâtiment, en fait, on flotte sur la canopée des arbres du côté du Quai Branly. Dans ce jardin, pas de pelouse, ni de massif de fleurs. Les plantes poussent et se ressèment comme elles veulent. C'est le jardin en mouvement, cher à Gilles Clément. En ouvrant l'œil, vous remarquerez peut-être sous vos pieds, dans les sentiers, de petites bulles de verre. Elles abritent des insectes. Et il y a aussi ce jardin vertical côté quai. 15 000 plantes sur ce mur végétal. Cette façade a été faite avec Patrick Blanc.
Marthe Gland est un scientifique français qui connaît remarquablement toutes les plantes et les sous-bois en particulier, toutes les plantes qui poussent avec peu de terre. Et là, donc, il a réussi à faire pousser un jardin vertical. En recréant l'environnement de la forêt. Une planche en PVC pour imiter les rochers, un feutre pour les mousses et une humidité constante. En observant le bâtiment depuis le jardin, vous verrez de drôles de boîtes de couleurs dépassées de la façade. Tous ces volumes colorés sont en fait des volumes de salles d'exposition, car la grande caractéristique d'un programme comme celui-là, c'est d'avoir eu la chance de construire une architecture autour d'une collection. Et les endroits où ce rapport est le plus approfondi, c'est dans chacune des salles qui se traduit par ces boîtes colorées qui viennent en porte-à-faux dans le jardin. Des salles dans les salles donc. Et à l'intérieur de ces boîtes, une atmosphère intime pour quelques-unes des 3500 œuvres exposées. Des masques, des tissus, des peintures, parmi une collection de 300 000 objets d'Afrique, d'Asie, d'Océanie et des Amériques. Il règne là une spiritualité particulière. Je n'ai pas voulu que cette architecture se traduise par ce que j'appelle l'architecture occidentale triomphante, où on montrerait notre fierté d'avoir tous ces objets, toutes ces collections. C'est plutôt un lieu où ces objets, ces collections doivent garder leur esprit et leur âme. C'est pourquoi Jean Nouvel a créé un espace qui respecte cette spiritualité. Gilles Clément, un jardin qui respecte la terre. Et Patrick Blanc, une invention qui devrait donner un nouveau visage aux villes. Avec le musée du Quai Branly, Paris a désormais un nouveau monument et un jardin pas comme les autres. Je suis un masque Moyang Melwor, un masque de chaman Mabétisek. Les Mabétisek sont un peuple animiste de Malaisie, vivant en lien étroit avec les animaux. Ils leur attribuent une âme semblable à celle des hommes. Le Moyang Melwor est le plus puissant esprit des Mabétisek. Esprit lunaire, il est ni homme ni tigre. La double nature des esprits animistes symbolise le fait que dans un monde où l'âme et le corps sont séparables, on ne sait jamais qui est à l'intérieur de l'enveloppe corporelle. Une âme d'humain peut se retrouver dans un animal et inversement. Porté par le chaman, le guide spirituel des Mabétisek, je suis comme l'esprit que j'incarne, ni homme, ni tigre. Mais nos traits ne sont pas mêlés. Sur mon côté droit, je montre un homme, avec des dents, une oreille et un nez humain. Mais sur le côté gauche, j'ai une canine de félin, des moustaches, un museau et une oreille de tigre. Cette dissymétrie permet au chaman qui me porte de percevoir le tigre non pas comme l'homme perçoit l'animal, mais comme le tigre se perçoit lui-même, c'est-à-dire en humain puisqu'il a une âme. A l'inverse, elle permet au chaman d'être vu par les autres membres de la communauté, soit comme un animal quand il tourne la tête à droite, soit comme un homme quand il tourne la tête à gauche.
Эйфелева башня. Ее называют самой знаменитой парижанкой нашего времени, хотя жители французской столицы далеко не сразу признали это смелое творение Гюстава Эйфеля. Четырехугольную в сечении пирамиду, на сооружение которой пошло 7500 тонн стали. Башня была возведена к открытию Всемирной выставки 1889 года, приуроченной к столетию Великой революции. Правительство Третьей Республики решило поразить воображение современников, построив сооружение, равного которому мир еще не видел. Большая пирамида в Гизе имеет высоту 146 метров. Кёльнский собор — 159 метров. Незадолго до выставки рекорд высоты захватил Вашингтонский обелиск, толстое каменное бревно — 175 метров. Но Гюстав Александр Эйфель выдвинул проект 300-метровой железной башни, которая должна была по высоте превзойти все созданные до нее сооружения. Эйфель имел опыт предыдущих своих построек и уже не опасался увеличить эту цифру почти вдвое. Готовящаяся всемирная выставка как раз была большой удачей для возведения такого дорогого сооружения с сомнительной доходностью. Обычно в мире бизнеса денежные ассигнования вкладываются только в предприятия, сулящие несомненную прибыль. Главные поступления ожидались от посетителей выставки, а в дальнейшем от туристов. Но башня могла бы вообще не появиться, так как первые и еще путанные сведения о ней в печати уже насторожили парижскую публику. Эйфель со своим коллективом еще работал над детальным проектом башни, когда к директору выставки Альфанду обратилась группа деятелей искусства с манифестом «Работники искусств против башни Эйфеля». В нем говорилось: «Мы, писатели, художники, скульпторы, архитекторы, страстные любители ненарушенной до сих пор красоты Парижа, протестуем во имя французского вкуса, искусства и французской истории и выражаем свое сильнейшее негодование проектом возведения в центре нашей столицы чудовищной и бесполезной Эйфелевой башни. Мы имеем право сказать во всеуслышание, что Париж до сих пор оставался городом, не имеющим себе равных в мире, и неизменно вызывал у людей со всех концов света любопытство и восхищение. А Эйфелева башня, от которой отказалась даже коммерческая Америка, несомненно, обесчестит Париж. Иностранцы будут вправе потешаться над нами. В течение многих лет мы будем видеть падающую на город, наподобие чернильного пятна, одиозную тень одиозной башни». Альфанд положил документ, как говорится, под сукно. А сам Эйфель ответил на нападки в интервью газете «Тан» с большим достоинством. А тем временем работы на площади Марсового поля уже начались. Во время закладки фундамента было проведено заглубление до 5 метров ниже уровня Сены. В котлованы были уложены блоки 10-метровой толщины, ибо для безусловной гарантии устойчивости нельзя было пренебрегать ничем. В каждый из 4 фундаментов для башенных ног были вмонтированы гидравлические прессы грузоподъемностью до 800 тонн. Они предназначались для точной регулировки вертикальности башни, проектный вес которой составлял 5000 тонн. Для сборки башни потребовалось 12 тысяч составных элементов. Она имела 3 платформы, расположенные соответственно на высоте 60, 140 и 275 метров и обслуживающиеся 5 вместительными лифтами. 4 лифта внутри ног поднимаются до 2-й платформы, 5-й ходит от 2-й до 3-й платформы. Первоначально лифты были гидравлическими, но уже в начале 20 века их электрифицировали. Несмотря на большое отверстие в середине, 1-я платформа имеет более 4000 квадратных метров полезной площади, площадь 2-й платформы — 1400 квадратных метров. 3-я площадка представляет собой квадрат со сторонами по 18 метров. Она состоит из 2 этажей, застекленного и открытого. Самый верхний отрезок башни, примерно 50 метров, с 3-й платформой и маяком, кажется вроде бы совсем маленьким. Но если его поставить самостоятельно где-нибудь в центре города, он предстанет весьма внушительной вышкой башней. Над 3-й платформой находится небольшая лаборатория, предназначалась лично для Эйфеля,
Еще выше — галерея-балкончик, под которым находится фонарь маяка. На первоначальных эскизах башни Эйфель там и сям помещал статуи и фигурные украшения для платформ, но потом рисунки башни освобождались от этих излишеств. В осуществленном варианте от них остались только декоративные арки над четырьмя проемами основной пирамиды. Прошли годы. Давно миновали и забылись страхи творческой интеллигенции. Даже знаменитый писатель Ги де Мопассан, один из самых рьяных противников башни, нашел потом довольно-таки оригинальный способ прятаться от безобразного скелета. Писатель обедал в ресторане на самой башне. «Это единственное место в Париже, где я не вижу ее», — говорил он. Со временем к башне не только привыкли, но даже привязались и полюбили ее, хотя судьба творения Эйфеля не раз висела на волоске. В 900-х годах прошлого века дело уже почти дошло до демонтажа, и спасло башню только появление радио. Она стала опорой антенн для радиовещания, потом телевидения и радарной службы. «Железное чудо» прославляли на своих полотнах такие художники, как Пикассо, Марке, Утрилло. Ее воспевали поэты Аполлинер, Приво, Маяковский, Кокто, который назвал ее «королевой Парижа». И она, конечно, заслужила и все эти почести, и всеобщее признание. И не только за свою красоту. Башня уже давно и щедро помогает ученым и людям самых разных профессий. Так большие прожекторы-маяки, укрепленные на ее вершине, служат ориентиром для авиалайнеров и морских судов. Заметив их, капитаны находят потом береговые маяки, а пилоты узнают о приближении Парижа задолго до того, как увидят огни аэропорта. На башне находится уникальная метеостанция, где ведется изучение суточных колебаний атмосферного электричества, степени загрязнения и радиации атмосферы. Отсюда во все края Франции транслируют свои программы парижское телевидение. Башню используют и городские службы. На ней установлен передатчик, который обеспечивает связь полиции и пожарных. Спроектированные Эйфелем лифты безотказно работали полвека и внезапно сломались в июне 1940 года, когда в Париж вошли немецкие войска. В течение 4 лет, пока во французской столице оставались оккупанты, башня, к их великой досаде, была закрыта. Специально выписанные из Берлина инженеры так и не смогли наладить работу лифтов. Как только Париж был освобожден, старый механик лишь на полчаса спустился вниз, и подъемники, к великой радости парижан, заработали. Эйфелева башня снова стала символом Парижа, и ее первую увенчали трехцветным национальным флагом, который взвился над французской столицей 25 августа 1944 года. Сейчас королева Парижа переживает вторую молодость. Недавно были завершены работы по ее реставрации. С башни удалили пыль и лишнюю краску, накопившиеся за несколько десятилетий, сняли второстепенные конструкции. Устаревшие подъемники заменили современными скоростными лифтами. Башня сразу похудела на 1000 тонн, но от этого стала еще элегантнее и привлекательней.
Начнем знакомство с башней издалека. Лучшая точка обзора располагается у Пале де Шайот. Отсюда, сверху, и сама башня, и бесконечное Марсово поле сразу за ней видны как на ладони. Остановитесь на обзорной площадке и насладитесь открывшимся видом. Элегантная башня, вся ажурная и прозрачная, и оттого кажущаяся легкой и невесомой, доминирует над городом у ее ног с 1889 года, года проведения международной выставки в Париже и одновременно столетия Великой Французской революции. Франция решила отметить его с особым размахом. Международные выставки стали проводиться в Европе с 1851 года и служили развитию научно-технического прогресса. Лучшие достижения народного хозяйства, машиностроения, инженерии демонстрировались в экспозиционных павильонах. В процессе подготовки к выставке организаторский комитет объявил конкурс на проект 300-метровой башни, которая должна служить воротами на выставку. На конкурс представили 107 проектов, и победителем был признан проект Эйфеля. В 1884 году по распоряжению Эйфеля инженеры его бюро Морис Кошлен и Эмиль Нужьер начали работу над проектом высокой башни, полностью состоящей из металлических конструкций. Вначале Эйфель не придавал проекту большого значения, но к моменту начала конкурса пересмотрел свое отношение. Конкурс Эйфель выиграл достаточно легко, в немалой степени благодаря готовности самостоятельно финансировать проект. Государственная субсидия составила всего 1/5 часть расходов. Зато Эйфель получил возможность эксплуатировать башню и извлекать из нее прибыль в течение следующих 20 лет. 28 января 1887 года Эйфель приступил к реализации проекта. Башня возводилась в рекордные сроки. Работы велись без выходных. Несколько раз рабочие пытались бастовать, но попытки были быстро подавлены. Монтаж башни завершился 31 января 1889 года, и на верхушку водрузили знамя Франции. Удивительно, но за все время постройки не было зафиксировано ни одного несчастного случая, небывалый показатель. Для продолжения знакомства с башней направляйтесь вниз по лестнице к площадке перед Пале де Шайот с прямоугольным фонтаном по центру. Она переходит в Плас де Варсуви и далее ведет к Йенскому мосту. От смотровой площадки Пале де Шайот до башни около 600 метров. Пешая прогулка займет у вас приблизительно 10 минут. Итак, вы находитесь у подножия Эйфелевой башни. По левую руку от вас располагается северная опора, по правую – западная. Элегантные полукругные арки соединяют опоры. Они были специально разработаны для придания архитектурной законченности проекту. Представьте, что 31 марта 1984 года Роберт Мориарти, лихой пилот-американец, умудрился пролететь под дугами башни на самолете «Бичкрафт Бонанза». Конечно, «Бонанза» невелика, размах крыльев составляет всего 10 метров, но поступок впечатляет. Зачем Мориарти пустился в эту авантюру? Да просто так, ради забавы, позже признался сам герой. Поднимите взгляд вверх. С внешней стороны башни, под первой смотровой площадкой, сразу над арочными сводами, в каждой из 18 ниш с четырех сторон башни выгравированы имена французских ученых, инженеров и всех, кто внес свой вклад в творение Гюстава Эйфеля. Пройдите прямо под башню. Снизу она производит совсем иное впечатление, не правда ли? 7300 тонн металлических конструкций, а с учетом краски и 2,5 миллионов заклепок, так и все 10100 тонн, нависающие над головой, это все-таки колоссально.
Давление 4 опор башни на землю не превышает 4 килограммов на квадратный сантиметр, что равно давлению на стул, на котором расположился человек весом 80 килограммов. Слева от вас, около северной опоры, находится бюст Гюстава Эйфеля, работы Антуана Бурделя, установленной в 1929 году. Не являясь как таковым создателем башни, Эйфель смог оценить смелость проекта, способствовать его реализации и позднее связать с ней только свое имя. Гюстав Эйфель был, несомненно, выдающимся человеком. Кроме известной Парижской башни, он сконструировал множество металлических конструкций по всему миру, в том числе и в России. Среди его излюбленных построек всевозможные железнодорожные мосты и виадуки, металлический каркас статуи Свободы, позже подаренной Францией Соединенным Штатам, также его детище. Эйфель прославился и как ученый. Множественные эксперименты по аэродинамике, метеорологии, сопротивлению воздуха, а также радиотрансляции, которые он проводил на башне, помогли спастись от сноса его основному шедевру. Умер Эйфель 27 декабря 1923 в почтенном возрасте 91 года. Есть два варианта подняться наверх, а точнее добраться до второго этажа, расположенного на уровне 115 метров. Романтический и наиболее трудозатратный – пешком по лестнице сначала до первого, а потом и до второго этажа. Например, так, как это сделал в 1891 году некий парижский пекарь. Он преодолел 347 ступеней до первой платформы на ходулях. Или как еще один оригинал в 1959 году, пропрыгавший это расстояние вверх по ступеням на одной ноге. Если у вас есть не менее забавные идеи, можете немедленно переступить к их осуществлению. Другой вариант добраться до второго этажа – воспользоваться двухэтажным лифтом в одной из опор. Лифтов в башне для подъема до первого и второго этажей – 3. В северной, восточной и западной опорах. В общей сложности ежегодно все лифты башни преодолевают дистанцию более 100 тысяч километров, то есть приблизительно совершают 2,5 оборота вокруг Земли. Каждый из 3 этажей башни состоит из 2 уровней. Нижний уровень каждого этажа используется как смотровой. Башня в цифрах – это 1700 чертежей общих планов, 3628 чертежей отдельных звеньев. Над ними в течение 2 лет работали 40 человек. 18 038 деталей башни скреплены 2,5 миллионами болтов. На строительной площадке трудились 150 рабочих. Но если сегодня Эйфелева башня вызывает восторг и у жителей столицы, и у многочисленных гостей, то отношение к ней в момент постройки было совершенно иным, резко негативным. На бюро Эйфеля поступали постоянные жалобы в суд от жителей окрестных кварталов. Многие пророчили падение железного монстра, поэтому сдать жилье в аренду в непосредственной близости от возводящейся башни стало практически невозможно. Взгляните на изящный силуэт башни. Что она напоминает вам? Легкая, прозрачная, горделиво возносящаяся в небо, стремящаяся в будущее. За время строительства она получила массу не очень приятных прозвищ, авторами которых часто становились весьма известные люди. Башенный скелет, стальная мачта, высокая костлявая пирамида из железных лестниц, недостроенный фабричный дымоход. Гийом Аполлинер, французский поэт и искусствовед, почти ласково называл башню пастушкой и уточнял, что ее единственное предназначение – пасти стада облаков.
Апофеозом возмущения нации стало письмо деятелей культуры, которое мы хотим процитировать. Мы, писатели, художники, скульпторы, архитекторы, страстные поклонники до сего дня нетронутой красоты Парижа, от имени оскорбленного французского вкуса, от имени искусства и французской истории, над которым нависла угроза, выражаем свое возмущение и всеми силами протестуем против строительства в самом центре нашей столицы бесполезной и чудовищной Эйфелевой башни, которую злые языки, часто не лишенные здравого смысла и духа справедливости, уже окрестили Вавилонской. Под петицией подписались Александр Дюма-младший, Ги де Мопассан, Шарль Гуно, Шарль Гарнье и многие другие, к чьим именам время было не столь благосклонно. Но как только башня была достроена, все насмешки довольно быстро прекратились в немом изумлении и почтении к вознесшемуся ввысь шедевру. Выставка открылась 6 мая, а 15-го публика уже могла подняться на второй этаж. За время работы выставки башню посетили 2,5 миллиона человек. Это был несомненный успех Парижа. Успех Гюстава Эйфеля. За время работы выставки проект окупился почти на 3/4. Разница быстро покрылась после завершения выставки, и предприятие Эйфеля начало извлекать ощутимую прибыль. На самом деле, Эйфелева башня не только туристическая достопримечательность. Приглядитесь к ее вершине. Там расположились более сотни различных антенн. 4 опоры башни крепко стоят на специально подготовленных выровненных бетонных площадках. В процессе строительства и сразу после открытия Эйфеля широко критиковали за странную форму башни и его стремление создать художественный или нехудожественный, в зависимости от точки зрения высказывающегося, объект без учета требований инженерии. На самом деле и Эйфель, и его инженеры прекрасно понимали сложность стоящей перед ними задачи. Нужно было не только спроектировать и построить самое высокое на тот момент сооружение, но и сделать его устойчивым, дать возможность противостоять силе ветра. Следует признать, что с задачей создатели справились блестяще. Максимальное отклонение верхушки башни под воздействием ветра составляет всего 16 сантиметров. Конечно, одним из важнейших вопросов жизнеобеспечения башни является вопрос противопожарной безопасности. За свою жизнь башня горела несколько раз. Сегодня здесь размещены 530 детекторов дыма и 200 огнетушителей различных типов. Этого вполне достаточно для борьбы с непредвиденными обстоятельствами. Для полноты картины упомянем, что пожарные краны первого и второго этажей снабжаются водой из водопровода, а расположенные на верхнем этаже забирают воду из специальных резервуаров. А теперь поднимитесь на самую высокую обзорную точку Парижа, как это сделал в далеком 1963 году Юрий Гагарин по приглашению Шарля де Голля. 180-метровый подъем вознаградит вас захватывающими видами города. На застекленном нижнем уровне размещены таблички с расстояниями и направлениями на большие города мира. Найдите и Москву, хотя вряд ли получится разглядеть ее даже в самую хорошую погоду. Конечно, высота расположения вершины, 276 метров, не могла не привлечь любителей бейс-джампинга. Несмотря на довольно серьезные меры безопасности, предпринимаемые управляющей компанией, предприимчивые граждане все еще умудряются прорваться вниз сквозь все препоны. Так, 18 апреля 1984 года пара влюбленных британцев в знак своих чувств и неразлучности решила произвести совместный парашютный прыжок с башни.
Успешно исполнив роль обычных туристов, они добрались до этого уровня, пофотографировались, ничем не выделяясь из толпы, и вдруг внезапно спрыгнули вниз. К огромному восторгу всех зевак 45-секундный прыжок благополучно закончился на Марсовом поле. История умалчивает о том, что произошло с авантюрной парочкой далее. К сожалению, не все истории, связанные с прыжками с башни, оканчиваются подобным образом. Первым счет жертвам высоты открыл австрийский портной Франц Райхельд. 4 февраля 1912 года он спрыгнул с первого этажа башни с высоты 60 метров, нацепив на спину самодельный парашют. Неудивительно, что портной разбился насмерть. Впоследствии башня стала излюбленным местом самоубийц, и по сей день регистрируются попытки, удачные и неудачные, сброситься вниз. К счастью, башня служила не только главной площадкой самоубийц страны. До 1930 года она оставалась самым высоким сооружением в мире, и лишь постройка Chrysler Building в Нью-Йорке положила конец ее первенству. Помимо забавных, увлекательных историй, связанных с башней, есть и шпионские. Так, во времена Первой мировой войны радиотелеграфный центр башни занимался перехватом вражеских донесений. Действия центра привели даже к аресту и дальнейшей казни знаменитой Мата Хари, голландской танцовщицы и шпионки. Вариант для самых отважных – выйти на верхнюю, открытую смотровую площадку. Ветер обычно делает это мероприятие незабываемым, зато и фото лучше, чем изнутри, так как окна закрытой площадки довольно быстро загрязняются. Здесь, на самом верху башни, располагался офис Гюстава Эйфеля, реконструкцию которого можно видеть сквозь стекло. Он обозначен на плане номером 3А. Игнорируя лифты, для подъема сюда Эйфель часто предпочитал пользоваться винтовой лестницей, фрагмент которой вы увидите на первом этаже. Сейчас в офисе ведут дискуссию три восковых персонажа. Сам Гюстав Эйфель справа сидит за столом напротив знаменитого гостя, американского изобретателя Томаса Эдисона. Дама в дальней части кабинета – Клэр, дочь Эйфеля. Эдисон посетил башню 10 сентября 1889 года и оставил в книге гостей запись следующего содержания. Господину Эйфелю, инженеру и отважному строителю такого гигантского и оригинального образчика современной инженерии от того, кто глубоко уважает и восхищается всеми инженерами Томаса Эдисона. Верхний этаж башни оказался прекрасной испытательной площадкой. Уже с 1889 года ее стали эксплуатировать как научную лабораторию. Представители передовых областей науки с удовольствием использовали возможности, открытые для них детищем Эйфеля. Метеорологи измеряли изменения давления и влажности, а исследователи аэродинамики с увлечением наблюдали падение скинутых с башни предметов. Именно признание башни значимой с научной точки зрения и решило ее судьбу. Благополучно преодолев 20-летний рубеж, отведенный для ее существования, вместо того, чтобы быть снесенной, башня осталась на своем месте. А Эйфель сохранил за собой небольшой офис на верхнем этаже, где проводились астрономические наблюдения. Наступивший век радиосвязи спас башню и окончательно утвердил ее полезность. В 1898 году состоялся первый опыт радиосвязи башни и пантеона, о чем здесь имеется памятная табличка. Башню предоставили в распоряжение сухопутных войск для использования в качестве передающей антенны на дальние расстояния. В 1904 году дальность радиопередачи достигла 400 километров, через два года – 3000 километров –
в 1908 году радиоволны пересекли океан. Париж связался с США. Как вы уже знаете, второй этаж башни располагается на высоте 115 метров. Представьте себе, что должен чувствовать человек, находящийся без страховки на открытом воздухе на этом уровне. И тем не менее, такие смельчаки бросали вызов башне не раз. 6 июля 1952 года гимнастка Роуз Голд, больше известная как «Воздушная фея», шокировала собравшихся своим номером на трапеции на высоте второго этажа башни без натянутой внизу сетки. А 26 августа 1989 года знаменитый канатоходец Филипп Петти совершил увлекательную и опасную 700-метровую прогулку по канату от Трокадеро, где вы начали экскурсию, до этой площадки, заодно перебравшись на противоположный берег Сены. На верхнем уровне второго этажа расположена еще одна достопримечательность башни и Парижа в целом – ресторан «Жюль Верн». Помимо довольно обычной кухни, ресторан предлагает посетителям замечательный вид. Ну, собственно, в основном из-за этого вида сюда и стремятся гости. В силу довольно ограниченного пространства гости буквально трутся друг о друга локтями. Именно здесь любил сиживать Ги де Мопассан, ярый противник постройки башни. Свою любовь к ресторану старина Ги мотивировал просто. Этот ресторан – единственное место в Париже, откуда не видна сама башня. Для посетителей ресторана имеется отдельный лифт в южной опоре. Очаровательный аттракцион башни – возможность взглянуть вниз через стекло под ногами. Оно находится в восточном углу и, к сожалению, огорожено, так что постоять на нем не получится. К тому же стекло такое же аккуратное и маленькое, как большинство гостиничных номеров в этом городе. Это, конечно, не стеклянный пол Останкинской башни или башни в Торонто, по которому можно спокойно прогуливаться и фотографироваться, лежа на фоне бездны. Вот уж где голова идет кругом, но тоже довольно занимательно и, к тому же, абсолютно безопасно. Как ни удивительно, но башня имеет точки публичного доступа в интернет. Не думаем, что бродить в сети с башни – самое увлекательное занятие, которое вы можете здесь найти, но, тем не менее, имейте в виду. Итак, вы оказались на первом этаже башни, расположенном прямо над арками сводами. Он состоит из двух уровней, как и верхние этажи. Нижний уровень первого этажа – это прогулочная галерея, откуда вы можете еще раз бросить взгляд с высоты на Париж, прежде чем покинете башню. На верхнем уровне, где вы сейчас находитесь, есть возможность заняться сувенирным шопингом, отправить открытку на родину, либо посетить ресторан «Высота 95» с прекрасными видами на Сену и Трокадеро. Здесь же проводятся разнообразные выставки. В том числе размещена постоянная экспозиция, посвященная башне. Фотографии, на которых запечатлены этапы конструкции, история создания и события, сопровождавшие период постройки. Сделайте полный круг по широкой галерее верхнего уровня. Информационные таблички посвящены интересным местам и памятникам Парижа. В северном углу, номер 7 на плане, находится инсталляция необычной формы и непонятного, казалось бы, предназначения. На самом деле, это оригинальная и уникальная система отслеживания колебаний верхушки башни под воздействием ветра и температуры в реальном времени. На верхушке расположены чувствительные датчики, которые и передают всю информацию на подсоединенный компьютер. Оказывается, положение вершины башни меняется в зависимости от погоды и времени суток. Между северной и восточной опорами
находится и так называемая комната Гюстава Эйфеля. На самом деле это довольно большой конференц-зал, используемый как для семинаров и прочих бизнес-мероприятий, так и для легких коктейлей на корпоративных вечерах. В западном углу, номер 6 на плане, расположен ферроскоп, большой прозрачный шар. Здесь можно посмотреть интерактивные видеоматериалы, рассказывающие о процессе покраски этой металлической конструкции. Внутри видны все цвета, в которые наряжалась башня в течение своей жизни. Если вы поднимете взгляд наверх, стоя у перил внутреннего проема башни здесь же, в западном углу, то увидите восковую фигуру, примостившуюся на балках. Это своеобразная дань малярам, участвующим в перекраске Эйфелевой башни каждые 7 лет. Так как Эйфелева башня – железная конструкция, для ее защиты от коррозии были использованы многочисленные слои краски. Сам Эйфель неоднократно подчеркивал, что нельзя недооценивать значимость покраски. Ведь чем более качественно и скрупулезно будет выполнена эта работа, тем дольше будет жить башня. К сегодняшнему дню башня перекрашивалась уже 18 раз, в среднем раз в 6-7 лет, и даже несколько раз меняла свой цвет. Она была и красно-коричневой, и цвета желтой охры, и каштановой, и, наконец, стала бронзовой, какой вы ее видите сейчас. Чтобы обеспечить одинаковое цветовое восприятие для глаза человека, верхушка башни имеет чуть более светлую окраску, чем основание, выравниваясь с ним на фоне парижского неба. В южном углу выставлен фрагмент винтовой лестницы, обозначенный на плане номером 5, изначально соединявшей второй и верхние этажи башни. Гюстав Эйфель частенько пользовался ей, чтобы добраться до своего офиса, расположенного на самом верху. В 1983 году лестница была демонтирована как морально устаревшая, и 20 ее сегментов пролетов были с успехом проданы на международном аукционе. Высота этого сегмента – 4 метра 30 сантиметров. Рядом, между западной и южной опорами, располагается кино Эйфель, зал, где демонстрируются, как и повсюду на башне, ее уникальные виды. Это номер 9 на плане. На втором этаже зала можно посмотреть фильмы, запечатлевшие фейерверки с башни и праздничную иллюминацию в разные периоды ее жизни в честь значимых событий. Слева от кино Эйфеля – кафе, а справа – сувенирный магазин и почтовое отделение, открытое 7 дней в неделю. Башня до сих пор производит впечатление весьма авангардной постройки. Это лестница в небо, легко и упрямо взмывающая ввысь. Это не только символ Парижа, но и в чем-то символ всей Европы. По статистике, башня – самая узнаваемая достопримечательность во всем мире. Она обгоняет и британские Биг Бен и Тауэр, и римские Колизей и Ватикан.